І вітання усім глядачам в ефірі програма Позиція. І сьогодні ми говоримо про реалізацію мінських домовленостей. У нашій студії директор воєнних програм центру Разумкова Микола Сонгоровський. Пане Миколо, я вас вітаю. вітаю. Те, що відбувається сьогодні на сході України з військової точки зору, є виконання мінських домовленостей, адже за винятком району Дебальцевого ми бачимо, що спостерігається певне затища. Ну, поскольку, скажімо так. И наше руководство, и э, подписанты э, этого соглашения отрапортовали о том, что в общем -то, системных нарушений нет, э, то как бы выполняется Но то, что мы видим на самом деле, то, по ситуации под Дебальцево, говорит о том, что э, эти соглашения не выполняются Что боевики не собираются скажем так, сдавать свои позиции, собираются то, отвоевать Дебальцевский плацдарм а это узел, хороший транспортный узел, в том числе для поставки угля и других, скажем так, принадлежностей. Поэтому трудно сказать о том, что кто-то собирается вообще выполнять эти соглашения. Тем более, что если посмотреть второй и третий пункт э, Минских соглашений, то Минских соглашений 2, я имею в виду, то если в первом случае, при, в первом меморандуме речь шла о создании буферной зоны 30 километровые. То вот раз об этом не идет вообще речь. То есть речь идет об отводе тяжелых вооружений, но не войск. То есть войска и в том числе танковые вооружение, бронетанковые техника остаются на месте или имеют возможность остаться на месте на, на тех, скажем так, рубежах, которые они занимают сейчас. Поэтому с этой точки зрения вообще достаточно непонятно э, вот эти три пункта. А какому з розгранічені ілі роз'єднані войська йде речі? Поясніть, будь ласка, яке є право у самопроголошених республік сьогодні, коментуючи те, що відбувається під Дебальцевим, називати це своєю територією? Чи зазначено якимось чином це у мінській, у мінській угоді? Тобто вони сьогодні відвоюють цю територію і повідомляють, що це їхня територія згідно домовленості? мого ну, сотвістів з мінськими договорів, так називаємо? особые территории определяются законодательством Украины. То есть Верховная Рада должна определить как раз вот границы тех территорий, которые, скажем так, подлежат вот тем пунктам, тем положениям соглашения, о которых там идет речь. А за первым Минском Дебальцево, оно было тею территорию, яка, уважалась вважалася тоди фронтовою? Нет. По, по, по скажем, Минским договоренностям один эта территория была наша. То есть линия разграничения проходила южнее Дебальцево. Тобто, так, в них немає сьогодні підстав конечно, заявляти, конечно, що це їх територія. Ну, вони а, можуть об'явити всю, всю Україну територію свої території. А скажіть, взагалі, в наших умовах, чи можливо було, було б повне припинення вогню, як це зазначено о, в цій мінській угоді з нуля годин, нуля хвилин 15 лютого. Взагалі, чи, чи є це можливим? Ну, ви пойміть, що, скажімо, відділення, наприклад, того ж артилерійського вогня, преслідує ціль не тільки подавлення або обстріл каких-то. цели на территории противника, но и подавление тех огневых точек, откуда ведется этот, этот огонь. Почему? Потому что каждый выстрел – это наша потеря. То есть, так называемая ответка – это, ну, как бы, обязательный элемент. Поэтому говорить о том, что мы прекратим огонь, когда по нам стреляют, ну, тут это немножко неправильно. А не может правило. таки быть, что боевики под Дебальцевым а, действуют самостоятельно и не подкоряются каким то наказом с горы про а, в огню? Ну, труд, мне трудно об этом сказать, не, не будучи на их месте, но во всяком случае те, э, скажем так, факты, э, скажем усиление их и живой силы и техникой. И, а, сейчас еще зайдет еще один гуманитарный, гуманитарный, в кавычках, кон, конвой. Тут речь не, не, не может быть о том, что они сам, как, как обладают какой-то самостоятельностью в боевых действиях. Тут быстрее на их бы нам было. Могут но, быть, могут, быть отдельно какие-то группы, которые, скажем, вышли из подчинения и, ну, скажем так, шляпа под хвост попала, как говорят. Могут и такие случаи быть, но в основном, я считаю, это организованные боевые действия, целенаправленные боевые действия. Тут даже сомнений не возникает. Если снова взять пункт первый про припинення вогню, есть є взагалі факти в истории, когда войны вот так вот завершивалися после угод в одну хвилину? Ну, было много, конечно, случаев, но это было, скажем так, не, не в последние 20-летия. В последние 20-летия, даже более десятилетия, скорее всего, вот те попытки международного посредничества и перевода конфликта в договорное русло, они, как правило, не имели никакого успеха. Единственный, скажем так, положительный пример был в последнее время, это в Индонезии, по поводу конфликта за территорию Минданау, где, ну, правда, до этого были десятилетия уничтожения мирных жителей. И там, там ситуация вообще вышла из-под контроля, и была жесточайшая гуманитарная катастрофа. И просто вынуждены были в обе стороны скажем, пойти на то, чтобы прекратить конфликт. Для чего, на Вашу думку, Путин поехал все-таки в Минск, еще что отримал Кремль от этих перемовин? Ну, во-первых, Путину удалось включить в эти договоренности пункты, о том, что украинская власть должна переговариваться с представителями так называемых олимпийцев. Какие самые пункты идете и проще самое? Ну, когда речь идет, например, об установлении границ после того, как э, пройдут выборы и по согласованию, скажем, с представителями вот этих отдельных регионов, то есть отдельные регионы там как-то непонятно звучит, угу. и, кто, и кто эти представители непонятно, или представители вот сегодняшние или те, которые будут избраны, поэтому расплывчатые такие вещи. Но во всяком случае он обоз... удалось ему обозначить, что есть две стороны, причем Россия не есть стороной конфликта. Это его явная заслуга. Во-вторых, он получает возможность дальнейшей дестабилизации ситуации как вот, в этих отдельных регионах, так и на всей Украине. Если вспомнить пункт о том, что э, все лица э, в связи скажем, с событиями в этих отдельных регионах не, не, не преследуются по закону. Сейчас хотя мы слышим, что никакой амнистии там людям, участвующим в боевых действиях, нет, но мы читаем пункты, и там об этом ничего нет. О том, что там в соответствии с украинскими законами, там об этом ничего нет. И нарушение этого пункта будет расцениваться или преподнесено как нарушение минских договоренностей. То есть это... Ну, Тут начетки формулирования, уродживают из говорить из и за и стороны. Абсолютно. Поэтому Різные обычно есть, скажем, смысл называть вот такое соглашение рамочным. Рамочным, почему? Потому что по каждому пункту предполагаются дальнейшие переговоры. Не так давно в одній з публікацій з приводу активізації бойових дій на початку цього року ви е, написали, я процитую, що Путіну е, треба до весни завершити операцію на сході України, адже пізніше е, йому знадобляться сили на інших фронтах. Про які саме фронти йде е, йде мова і які загрози є в Російській Федерації, зокрема зі сходу континенту. Ну я мав в виду, скажем, Южний фронт. Почому? Тому що. Что... Хотя штаты и оставляют определенный контингент в Афганистане, но основные силы оттуда уходят. И ну, где-то на весну, как правило, на весну исламисты наступают в наступление, вернее, предпринимают наступление обычно весной. Где-то в конце марта-апреля. Есть сведения о том, что в Афганистане уже подготовлены базы исламистов, а именно исламского государства. И если они еще подпишут какие-то соглашения с талибаном, то это силы достаточно мощные будут. Кроме того, нарастает... Набирает силу, скажем, исламское движение Турк... Туркестана, которое базируется в определенных странах в Средней Азии. Кроме того, в этих странах имеются серьезные, скажем так, межгосударственные трения и по территориям, по границам, по воде, по энергии, энергетике. И все это может еще и перекинуться на Северный Кавказ. Поэтому перед Россией стоят очень большие вызовы. Кроме того, в этот регион, скажем так, пытается ввести свою экономическую мощь Китай, это его район, скажем, прохождения нового шелкового пути. Соединенные Штаты, не такой ситуации, начинают, например, вводить свои свое вооружения или передавать свои вооружения Узбекистану. То есть для Путина вот этот регион, если он там ни, ничем не может быть другим представлен, кроме, кроме военной силы. То есть присутствие там войск для него является обязательным. И дать этим войскам увязать в Украине он просто не сможет. Чи может это для нас означать еще независимо от выполнения минских домовленостей, Для нас это может означать определенное снижение напруги на Донбассе у среднесроковой перспективы? Ну, как, как не цинично это звучит, да. Почему? Потому что я не хотел бы, например, чтобы на самом деле в Средней Азии вот такая, скажем, возникла вторая сирия. Это, это, страшно. это страшно. Почему? Потому что очень много скажем, трудовых мигрантов из этих стран, если они еще будут настроены происламистски, это это страшная вещь. Как, на вашу думку, Украина моя выкоростатываться и час снижения напруги? Ну, в любом случае и начиная с, с первых минских, скажем так, договоренностей, необходимо, это это время было использовать для того, чтобы наращивать свою оборону способность. То есть понятно, что Путин на этом не остановится. То есть окончательной цели он не достиг. И почему? Потому что, я еще раз повторяю, вот эти договоренности являются рамочными. И как дальше пойдет ситуация, то есть будут ли это, эти регионы в составе Украины, или придется их отдавать и, скажем, брать под протекторат России, а до конца еще ситуация непонятна. И здесь, скажем так, весы э, очень балансируют на очень такой тонкой грани. ситуация очень напряженная и, и в политическом, и в экономическом, и в социальном плане. Напередодні Мінська дуже активно обговорювалося можливе постачання зброї від Сполучених Штатів Америки. Наскільки сьогодні після Мінська в цьому є перспективи? Ну, перспективи залишаються завжди, і надіжда залишається, вмирає, як говорять, останній. Але проблема в тому, що внутрі самих Сполучених Штатів і внутрі взагалі западної аудиторії йде достатньо такий Э, жесточенный спор не вызовет ли это ну, вы роста напряженности, да? И многие лидеры почему-то э, вместо того, чтобы занять э, определенную жесткую хотя бы ну, однозначную позицию, они больше всего думают о том, как они будут выглядеть в глазах Путина. Непонятная вещь. И э, вот если даже посмотреть на эти Минские договоренности, то пытаются решить этот конфликт за счет вообще-то не за счет страны агрессора, а за счет страны жертвы за рахунок в Украине. Абсолютно верно. То есть э, ну, позиция абсолютно непонятна. Хотя неоднократно мы, встречаясь и с западными, и политологами, и политическими деятелями, э, пытаемся доказать то, что, в общем-то, вот это оборонительное вооружение ну, нужно даже не столько для разрешения конфликта, и не столько для того, чтобы повысить для Путина цену этого конфликта, а для того, чтобы предотвратить наши жертвы. То есть, еще раз повторяю, скажем, огонь, например, в нашу сторону, это наши потери. А подавление этих огневых точек – это уменьшение потерь с нашей стороны. То есть главное задание – это обороны и какая-то противага, или, стримы, или стримы Да, России. пока. пока. Почему? Потому что сейчас необходимо как можно больше измотать силы, силы, россиян для того, чтобы уже потом перейти в наступательные действия. Наступательные действия я не имею в виду вот, жесткое там, военное наступление. А прийняти тих-то більш жорстких, більш рішительних, более, более, более ціленаправленних, дипломатичних, економічних, в тому числі і воєнних, може бути може бути мір. Ще раз хочеться почути більш детально вашу думку з приводу іншого пункту мінської декларації про відведення важкого озброєння. От коли чи є сьогодні перспективи взагалі для виконання цього другого пункту? Ну є всі перспективи. тільки все все діло в доброй волі противної сторони. То есть если будет, отвод, скажем, сепаратистами э, тяжелых вооружений на обозначенные позиции, а не обозначенные в Минске договоренности, то вопросов никаких нет. Если с другой стороны этого не будет работать, а Украина имеет право не выполнять подальше? Конечно. Это вопрос жизни наших граждан. Скажите тогда, пожалуйста, в разе, вы сказали, что там очень суперечливо все э, написано, в разе от відведення важкого озброєння на 50 км с каждой стороны, что остается посередине? Это зона у понад 100 км, який її статус? Так вот, и в том-то дело, что это непонятно. Я говорю, что если в первых минских договоренностях речь шла о буферной зоне, теперь, то теперь непонятно, что это за зона. То есть отвести артиллерию на 50 км, это не значит, что вывести оттуда войска. То есть, в принципе, по обе стороны, э, на какое бы расстояние ни была отведена тяжелая техника, войска-то не уходят. То есть никакой буферной зоны нет. Поэтому говорить о том, чей контроль там будет, ну, смысла никакого нет. За международную практику еще по... с такими буферными зонами бывает? Туда, как правило, вводятся миротворческие силы. То есть силы разъединения сторон. К существ... нашему выпадку може это может быть ОБСЕ, что еще сильнее. Это мож, может быть миротворческий контингент ООН. Но тут проблема вот в чем, что э, если, э, скажем, это будут войска ООН, то Россия имеет, э, скажем так, возможность участвовать в этом контингенте, что нам mm. не при, для нас это неприемлемо. И, и Украина будет против того, чтобы, скажем, э, на ее территорию вводить вооруженные силы, а без согласия страны э, резолюция ООН, как правило, не действует, если сама сторона не является нарушителем. И в этом случае речь можно было вести о том, чтобы сначала признать Россию страной агрессором, а потом уже решать вопрос о миротворческих силах. Щодо, снова же таки, у этой буферной зоны, за международным правом, какие статус, чем может там проживать люди? Буферной зоны, мы эта зона, как правило, ничем не отличается от всей остальной территории, кроме, э, скажем, режима контроля, то есть режима временной администрации. Как правило, на этой Что есть написал военного стану на этой территории ну, т, Типа этого, да, вводятся военно-гражданские администрации, вот которые у нас закон был принят, но ну, более широкого плана. Почему? Потому, потому что для этих администраций четко прописывается мандат, э, который включает, как правило, подготовку к выборам. Э, как правило, проведение каких-то гуманитарных операций по помощи населению, которое по, пострадало, по проведению программ разоружения, демобилизации и реинтеграции комбатантов. Это, это обязательный элемент. И, как правило, скажем, проведение каких-то скажем так, экономических вспомогательных мер по э экономическому возрождению постр пострадавших регионов. Почему? Потому что э от этого зависит настрой вот той социальной базы, той социальной базы, которая находится на этих территориях. А значит, и, и скажем так, уровень стабильности в них. Те, що в Мінській декларації, як ви кажете, немає чіткого, чіткого зазначення у цієї буферної зони, чи свідчить це про те, що ну, сьогодні немає реальних перспектив, як це виконуватиметься? Я, наприклад, для себе не представляю, яким як, образом е, произойде, військ, якщо не обозначена буферна зона трудно. Поэтому я говорю, что этот документ, скорее всего, рамочный, и дальнейшие переговоры и уточнения как раз вот по особенно по этому пункту должно продолжаться. Если мы все ж таки дійдемо до виконання такого пункту, можливо, після іншої пі, інших якихось перемовин, це може свідчити, що на, нарешті а, в, таке складне протистояння буде припинено. Ну, якщо будуть досягнуті какие-то договірённости, если они будут выполнены, будет чётко определено, скажем, то, что сторони э придерживаться этих договорённостей, чётко их выполняют, то да, конечно. Насколько реально для Украины установление контролю над кордоном з Российской Федерацією, про що говориться до кінця року і чи взагалі можливо, є це можливо? Ну, во-первых, это принципиально важно, а во-вторых, это критически важно. Почему будто принципиально важно? Почему? Потому что это наша территория. То есть это вопрос нашей территориальной целостности. Важливо то зрозуміло, а чи можливо? Критично почему? Потому что это открытые в границы, через которые поступают войска и живая сила противной стороны. Э, насколько это возможно, это зависит от э, опять же, доброй воли одного человека по имени Владимир Путин, э, к, скажем так, к адекватности которого очень много претензий. И я так думаю, что ну, скажем так, на, на, шагом доброй воли это, с его стороны это не будет. Или во Ця... всяком случае, ну, без скромного но этого не сделает. Сегодня много говорят про, чи отримала, чи втратила Украина после Минских перемов, на вашу думку. Что мы отримали в ходе Ну, наверное, тут и плюсы, и минусы есть. Скажем, мы получили, во-первых, не только мы получили. Тут необходимо рассматривать Украину в коалиции, скажем, тех стран, которые стали гарантами ее и суверенитета, и территориальной целостности удалось, скажем, наладить прямой контакт. То есть если раньше был, были переговоры на уровне каких-то контактных групп, каких-то посредников, то теперь это лично Путин присутствовал. То есть это прямой диалог. И понятно, что любой диалог он важен не только для того, чтобы получить какие-то конечные результаты, а для того, чтобы хотя бы иметь, скажем так, контроль над процессом. То есть, когда такой вот канал теряется, это означает вообще полную неопределенность. А, так хоть какие-то шаги могут быть. Во-вторых, мы получили какую-то временную отсрочку для того, чтобы воспользовавшись вот этими положениями этого минского договора, отвести войска на определенный, если, конечно, мы имеем в виду, что другая сторона тоже будет их выполнять отвести на какое-то расстояние ну скажем так повысить их обороноспособность провести ротацию личного состава документовать техникой почему потому что угроза со стороны россии она не пропадает то есть она навсегда то что мы потеряли мы получили достаточно скажем так высокую степень неопределенности в разрешении этого конфликта именно потому что в каждом пункте каждый пункт является предметом для дальнейших переговоров то есть в этот раз, ну, скажем так, достаточно определенности мы не получили. У разе провала Минску-2, какой может быть реакция СВИТУ и чи э, в вы перспективы Минску-3? Ну, очень многие склоняются к тому, что дальнейшая эскалация этого конфликта может закончиться вообще-то открытой войной. Этого много боятся, многие боятся и правильно делают. Почему? Потому что ну, это, это переход вообще всех красных линий. Это уже, скажем так, потери, которые пойдут не на сотни, не на тысячи, а на десятки тысяч. Ну, это желать такого <laughs> никто себе не позволит. То, что возможно, скажем, дальнейшие переговоры, это будет зависеть от ситуации. Как служит ситуация? Как, как вот, скажем, поведет себя Путин в ответ на те вызовы, которые возникнут, например, на юге вот, весной этого года? Не дай бог, конечно. Ну, трудно предугадать все факторы, которые будут влиять. Как поведет себя российское общество? Мы сейчас знаем, что там появляются уже какие-то движения, э ну, не антивоенные, а за то, чтобы, скажем так, направить Россию на путь модернизации. Насколько сильными они окажутся, насколько конструктивными они окажутся, и как они будут взаимодействовать с этой властью. И вот, вот этот баланс сил на политической олимпии он тоже очень сильно скажется, хотя я не думаю, что очень, скажем так, сильно в сторону Украины. Почему? Потому что, ну, ни один последователь или преемник Путина не, не позволит себе, ну, скажем так, сильно отойти от его политики. Почему? Потому что, ну, говорят, там 80%, 85% поддерживает Путина. Я не думаю, что это 85%, но достаточно большое количество россиян поддерживает. И, скажем так, возмутить их, скажем так, спокойствие, их здравый разум, как, как, как они считают, ну, не позволит себе ни один российский политик. То, -то есть, тут очень много неведомых складовых, но очень, много, очень це, много, все, много, да. Все-таки, сейчас час Украина моя это максимально. Максимально, это зависит, скажем, насколько максимально это удастся сделать, это будет зависеть от того, будем мы иметь собственную стратегию разрешения этого конфликта или нет. То есть легче иметь какой-то набросок такой стратегии на бумаге, что можно потом было корректировать свои действия, а не придумывать их заново каждый раз. Во-вторых, это бы это каким-то образом сориентировало бы и наших военных, и все общество, в каком направлении мы идем, и, как, и до, до какого предела мы можем себе позволить вот эту борьбу, или наоборот отступление. То есть вот это очень много будет зависеть от поведения власти, от того, как она быстро будет проводить реформу. Почему? Потому что от этого зависит уровень доверия. Народ уже надоело, скажем, слушать обещания. Народ хочет результатов. Это единственный язык, на котором он сейчас будет понимать. То есть очень, на самом деле, очень много... Факторів неизвестних вот на, на даний момент. І очень много цих факторів можуть дестабілізувати ситуацію. Я вам дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії був директор воєнних програм центру Разумкова Микола Сонгоровський. Залишайтеся з парламентським і далі.